Подожди, стой, подожди, стой. Объясни, как ты свет настроил? Ай, блин, как я его настроил? Короче, купил вот такие диодные ленты. А это что за херня? Это зеленая. Это блок питания. Это регулятор яркости. Диммер называется. Там есть такой пультик. У меня видео на канале есть. А он что он ну, у не... тебя на канале? Ну потому что тебя тогда не было. А как ты подобрал яркость? скачал приложение на телефон, не помню как оно называется. Ну оно то, там... которое не работает, да? Не, оно работает, оно просто сильно люфтит. Это, короче, в идеале брать люксомер оригинальный. А то, что на телефон скачаешь, это все херня. Это все равно что уважить курицу на 500 килограммов Нет, дело в том, что на телефоне мне показывают 23, а по факту 16-17. Потому что люфт понял, там, короче, блин. Короче, мы, лицо, мы можем мы на вам на приехать, настроить освещение, настроить вентиляцию, настроить климат. Кто, у кого есть курочка и плохо несется, звоните нам, платите на расчетный счет 1000 долларов, и мы через день у вас.